Сегодня многие люди говорят, можно убивать, нельзя убивать. Как относиться к войне, ко всему злу вообще, которое происходит? Может, надо там пацифистом быть? Вопрос. Каким образом у апостолов, которые находились с Христом 24 часа в сутки, мог быть меч и не один? Все четыре Евангелия говорят, когда пришли брать Иисуса, у апостолов было несколько мечей. Иисус говорит, что вы там с кольями, с палками пришли на меня, как будто я разбойник. Значит, люди носили палки, колья, мечи. Для чего? против разбойников, против разбой. понимаете, против безбожия, беззакония. То есть Богу не аннулирует эту власть. Я верю в Бога, поэтому теперь полная зеленая сатане и сатанистам, злодеям, насильникам. Вот они приходят, они всех убивают, и всех, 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 а ты их просто любишь. И с каждым убитым, с каждым изнасилованным твоим родным, близким, ты их еще больше просто, ты любишь, ты идиот просто. Не об этом вообще идет речь. И Петр вытащил меч и одного ударил по голове, да, к ему ухо. Иисус говорит, не надо этого делать, исцелил ухо, верни твой меч на место. Ты скажешь, что же произошло тогда? но ну, мечи у них были, мы это видим. Для чего мечи? Потому что они ходили постоянно, и меч, это уже сам Христос сказал, это для разбойников, для всякого беззакония, беспредел, который существовал в том мире. И более того, там 22 глава до Луки написано, что Иисус говорит, пока вы ходили, я вас покрывал, я вас хранил, а теперь иди продай одежду и купи меч. То есть, потому что людям надо было идти дальше, то есть включайте мозги, понимаете, то есть они были под полным покровительством Христа, Христос хранил, защищал, но даже при этом все равно у них были мечи. То есть они не стали просто пацифистами, как какими-то впали в иллюзию и такими индусскими одуванчиками какими-то буддистскими стали, знаете, такие кришнаиты, такие улю лю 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 <laughs> То есть это глупости. У них были мечи. И Петр, он кинулся, и он начал защищать Христа. То есть почему? Потому что он был научен, представьте. Уже вот время, уже последние дни, Иисус должен уже уходить, да? К отцу все оканчивается. И Петр, он так поступает. И апостолы так поступают. Почему? То есть часто мы пытаемся осуждать, они там убежали и так далее. Да, они убежали, но у них был конфликт или драться, и Петр показал, что он готов драться, вытащил меч, Иисус его остановил, и у него конфликт. Что же он должен делать, как он должен поступать? Точно так же, помните, когда они были в селении, и селение одно не приняло Христа. И что апостолы говорят? Давай мы сейчас скажем, сожжем это село просто, и все. Может, часто люди проповедуют, они такие балбесы, эти апостолы, знаете, и все. Это, знаете, гордые люди такие вещи говорят. Это глупости. И это говорит о твоем, ну, малом духовном росте, скажем так. Да вообще одна способность жить в село, это уже устрашает. Конечно. Что, что за силой они обладали. Есть, они понимали, что вот она, власть, вы просто поймите, они думают, все, это царство Божие пришло, они уже ждут, сейчас будет полный переворот, и Бог будет наводить порядок уже на земле, и они уже ждали, когда. Сейчас с этого села начнем? Или откуда? Или в Гефтимании сейчас начнем? Или когда? То есть они ждали, весь Израиль, он ждал понимания, что должен прийти Христос. И навести этот порядок, понимаете? Вот в чем суть. Не потому, что они были такие тупенькие или непонятно что. И у них был конфликт, непонимание вот этих моментов всех, и в то же время и была власть. А Господь их учит пользоваться правильно этой силой, этой властью, мотивы правильные. И Он говорит: Не знаете, какого вы духа. Они просто думали, может, двинуться, как двинулись когда-то пророки, или там огонь с неба, знаете, или другие пророки, а Он поднимает еще более на другой уровень. Вот в чем суть. Придет время, Бог сам наведет порядок. Конечно.